Россия может полностью провести чемпионат Европы по футболу в 2021 году. По информации ТАСС, УЕФА в данный момент изучает вариант проведения турнира в одной стране, а не в 12, как планировалось изначально. Связано это с ростом заражений коронавирусной инфекцией в ряде европейских государств. Сообщается, что основным претендентом на проведение чемпионата является Россия, так как она недавно провела мировое первенство, а число зараженных коронавирусом на ее территории позволяет безопасно организовать турнир. Напомним, чемпионат Европы должен был пройти летом текущего года в 12 европейских городах, в том числе Санкт-Петербурге. Однако из-за пандемии УЕФА принял решение перенести турнир на лето 2021 года. Этой ночью футболисты московского «Локомотива» в рамках третьего тура группового этапа Лиги чемпионов сыграют с испанским «Атлетико». Встреча пройдет в Москве на стадионе РЖД-Арена. После двух игр предварительной стадии турнира железнодорожники занимают третье место в группе А, набрав 1 очко. В предыдущих матчах россияне в гостях сыграли вничью с австрийским «Зальцбургом» со счетом 2-2, а также дома уступили немецкой «Баварии» со счетом 1-2. Испанский «Атлетико» в данный момент занимает вторую строчку в группе, имея в активе 3 пункта. Возглавляет квартет «Бавария», на счету которой 6 баллов. Последним идет «Зальцбург», у которого, как и у москвичей, 1 пункт. Стартовый свисток матча «Локомотив-Атлетико» прозвучит в 2:55 ночи по якутскому времени. Нападающий петербургского хоккейного клуба «СКА» Василий Подколзин назначен капитаном сборной России на матче Кубка Карьяла. Об этом сообщает пресс-служба национальной команды. Известно, что на этом турнире российскую сборную представят игроки не старше 20 лет. Подколзин будет единственным хоккеистом, который имеет опыт выступления за главную команду страны. В его активе 2 встречи на шведских играх в прошлом сезоне. Представители тренерского штаба отметили, что в сборной собраны сильные игроки, которые регулярно выступают в КХЛ, и что команда будет играть на победу в каждой встрече. Кубок Карьяла примет Хельсинки с 5 по 8 ноября. Даниил Медведев поднялся с 6 на 5 позицию в рейтинге Ассоциации теннисистов-профессионалов, обновленная версия которого была опубликована на официальном сайте организации. Россиянин обошел представителя Греции Стефаноса Циципаса. Андрей Рублев, одержавший победу в воскресенье на турнире в Вене, сохранил 8 место. Еще один россиянин Карен Хачанов опустился на одну строчку и теперь занимает 19-ю позицию. В числе лидеров списка изменений не произошло. Возглавляет рейтинг серб Новак Джокович. На второй строчке располагается испанец Рафаэль Надаль. Тройку лидирующих теннисистов замыкает Доминик Тим, представляющий Австрию. Обладатель пояса UFC в легком весе россиянин Хабиб Нурмагомедов на данный момент является лучшим бойцом в смешанных единоборствах. Таким мнением в социальных сетях поделился его бывший соперник Конор Макгрегор. Он феноменальный боец-грэплер. Сейчас он лучший в этом виде спорта, написал ирландец. Напомним, спортсмены сразились в октябре 2018 года в рамках поединка за титул чемпиона UFC. Тогда Нурмагомедов победил в 4-м раунде, применив удушающий прием. Последним выступлением россиянина на большой арене стал бой против американца Джастина Гэджи, который прошел 24 октября. Нурмагомедов одержал победу опять-таки удушением, после чего объявил о завершении спортивной карьеры, по ходу которой он одержал 29 побед и не проиграл ни одного поединка. Сардана Трофимова намерена показать лучший результат сезона на предстоящем чемпионате России. Об этом спортсменка заявила в интервью порталу «Спорт Якутии». Главный национальный старт российских марафонцев пройдет 6 декабря в Сочи. По изначальному плану забег должен был состояться 1 ноября. Однако из-за распространения коронавирусной инфекции организаторы соревнований решили перенести старт. Напомним, лучший результат сезона в женском марафоне и так принадлежит Сардане Трофимовой. Она установила его на московском марафоне, преодолев дистанцию за 2 часа 28 минут и 2 секунды. К этому часу это все спортивные новости. Занимайтесь спортом и будьте здоровы!